Это вот на дешевых облицовках, да. Там они, ну, я говорю, до 8 сантиметров плечо. Между одним и вторым краем, ну. Видео, да, сейчас? Да, ну так я говорю, что я для заказчиков делаю, что, чтобы человек, в принципе, мог посмотреть, насколько они так регулируются. Потому что у нас есть одно красивое видео, мы топили Брунер в прошлом году. А, я видел вас на сайте. Да, когда он так, ядерным взрывом таким, мы когда даже вот так вот с кофем туда, все выключали, свет выключили, все выключили. Тот сам, выставили кофе и сидели балдели. Но он единственное, что снимался на телефон, светопередача немножко не та, он красно-оранжевый такой, ну как обычный огонь. Ну вот он по сути тлеющий режим. Максимально. Все, и там закрыто, да? И здесь. Да, и здесь, и там закрыто. Ну это сейчас она еще и стекло, наверное, да? Еще пока Ну да, она немножечко подкоптилась, но это скорее все-таки зависит от... А это, про это говорили, да, когда это закрыто, там все равно какое-то отверстие. Конечно, да. Оно там однозначно есть. Потому что, опять-таки, это же все европейцы, по их нормам. Ничего себе разрешился. Ну, вот я почему говорю, что вот так, конечно, его... Ничего себе. Это только вот это, ну то ж верх надо это. Ну, да.